Как чувствуешь? Соненька. Соня! Где мы, блядь, находимся? Дом у дороги. Тебе не в кофе питаться. Бомбовый завтрак, жареные яйца и вареные яйца. Скажи мне, что ты ощущаешь. Вот у тебя будут интервью брать, как у победителя. Ты говоришь, мне деньги не нужны, главное это. Куда девушка пошла? Покажите мою группу поддержки. А там нет никого в Ходите, комнате. пожалуйста, на все участие в нашем проекте. Саморазвитие, показать себя. Стать лучшим, чемпион, победитель. Все, Потому что я крутой. ты очень красивый. Красава, братан, мощный! Тигр! Серега, еще разок нужен. Пока сегодня, братан. И давай. И финальное ускорение. Давай. Ворвись. Братан, мощный! Майкл Джордан, войди в меня. Сильный! Как вам ощущение под дождем? Да, вообще шикарная. Как будто я только что под дождем побывал. Прям как под дождем. Прям как будто под дождем. Под дождем мы под дождем. Ла-ла-ла. Ходили под дождем. Ты пока на эмоциях можешь что-нибудь в камеру наговорить. Короче, что, ребята, я могу сказать? Я слабо был подготовлен. Во-вторых, меня слишком повлияло то, что я с дороги уставший, не отдохнувший. Может быть, это прозвучит, конечно, как отмаза, но я считаю то, что оно так и есть, потому что человеческий организм — это такая штука. Занимайтесь спортом, не бухайте, не курите, будьте в тонусе, и в следующем году будем заново рвать и метать.